Это шапка Вики. Вика? Илья? Лешка, мальчика не видели? Вика? Вы бессовестные. Я? Вы почему от меня убежали? А шапка твоя на лестнице валялась. Хочешь покажу? Прикол. Смотри. Подожди, зеленый вот это. Подожди. А мы другой цвет возьмем. Тебе стой, стой, стой. стой а? Но... Нет, нет, нет. Смотри, какая красивая картинка получилась. Не порти мою картинку. Он, он хочет коллекцию. Ну, мне не нравится. Вообще не интересно. Он хочет коллекцию. Не, ну если он хочет, мне же не тяжело. Да, да, да. Ребенок счастлив. А вот такие куклы тебе не нравятся? Нет. Ты что, не девочка? Когда хожу с папой, он подгоняет все время, давай быстрее, быстрее, быстрее. Поэтому мы не успеваем с папой выбрать. Приходится хватать то, что под руку попало. С Катей можно вот немножко походить и вот выбрать то, что ты по-настоящему хочешь. Давай вот какой то такое. Ну это, ну это глупо, ведь. Ты же уже взрослая. Ну, это прикольно. Ну, а что это такое вообще? Это специальные штучки, делать из глины. О, картинки. Держи. Все. Идемте, зайчики. За мной скучай, будешь куда Честно? Ясно. О -о -о. Так, все, платошки, короче, мы выбрали самую лучшую игрушку. Тамара поделилась за и хитростью Ученого продавца Я считаю медленно, но точно В каком то лесе росла? А я считаю быстро и красиво Чтобы было хорошо и той стороне и, той и обмануть надо красиво Чтобы человек не догадался Вот это называется то и другое Тамара дала такие наставления Которым я не могу следовать Потому что это противоречит Моей сущности Я не могу обманывать людей это не в моих правилах. А эти ребра 40, по 40, 40, а эти да, 40. по 20. Да. Не, ну я, у меня такое мясо хорошее, я его быстро продам. Там за Там... полчаса нечего делать. И я так думаю. Ой, мамочки. Так. Это же свинья. Да вот это одна была бы большая свинья. По 40. А по сколько надо? У меня проблема, я не знаю, сколько стоит а дам по 15. Нормальная цена? Нормальная красивая свинья была. Ну, почем хотите? Так я вам лучше сразу продам, а потом пойду узнать, сколько остальное стоит. Значит, узнала я. Ребра по 30, вот такая свинина по 40. Зачем вы такие роботы ложите голову, дохлую десь взяли и поставили? А что то она дохла? Ее убили, она же не сдохла. Те, которые набросились, они, поверьте, не от хорошей жизни. Я думаю, что просто они глубоко несчастные люди. А О! что тебе за мясо продаете? Свинка. Ну, свинка, ладно, Вот спасибо вам большое. Мне надо деньги заработать, а вы мне покупателей отпугиваете. Конечно. А зачем? У вас что, тоже свинка? Да ладно, бедите. Вы мне первый покупатель. Я бы это сделала бы без костей. Ты понимаете, не я разделывала. Не умею. Что дали, то продаю. все А что это вы мне даете? По 40 гривен, 2 килограмма. Кушайте на здоровье. Собирайте уже. Отпустите меня. Все. торговка ходишь Я вас приветствую, мадам. Не <говорит> работники, я торговли. Звоняйте. Тамара, когда узнала, сколько я заработала, я видела по ее лицу, что у нее практически был, я не знаю, сердечный приступ. Ты что, за все? не Ти мене кошмар. Ти обязана дурить. Ти обязана торговляти для того, щоб обдурити когось. У мене совість замучить, ти що? Тебя совість замучить. Конечно. Я б не сказала, ти знаєш? Саме забавно, що мені нравилось. Мені нравилось продавати м'ясо. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, а вдивому родей і миком автоманді ти rozpgane в сасо манді челіля, можна? Ну ничего, не помню. Сегодня. Расслабьтесь, я буду разговаривать по-украински. -по Смена правила не означает то, что я начну разговаривать пацанский. Сегодня, как бы мне... мне надо сменить правила. Честно сказать, мне очень сложно было в вашей семье что-то поменять. Но есть одно правило, вот, которое я хочу сменить. Платошки уже 5 месяцев, да? А он у вас почему-то в коляске. Хотя кроватка у вас есть. Что платошка занял свое место в кроватке, а не в коляске. Можно, папа, мы это Попробуем. сделаем? Попробуем. Второе, что я хочу, это я хочу завтра утром приготовить детям завтрак сама. И чтобы дети кушали то, что я им то есть, приготовлю. Если с детьми договоришься. Да, вы согласны, Вик, Илюша? Да. Илюша, да. а ты? Ну все. И еще я хочу пойти с Викой завтра, э, как бы мы хотим с ней сменить немножко имидж. Можно, папа? Можно. Потому что мы ваши деньги будем тратить. Я с вами. Папа. Ми ваші деньги будем Ні, що? За це Все. А так я приїду домой. Я буду себя дома что стараться менять. То есть я очень много поняла. Я поняла, что если дітей наоборот не запрещать їм, а предоставлять їм выбор, то а это лучше, чем запрещать гости. і затюкивать. Да? Сашко знову висловлює Ані претензії. Замість того, щоб просто сказати доброго ранку. А за гостей за моїх Думала ти? Я не пишу, От приготуємо щось покушати моїм гостям. Пожалуйста, я их не приглашала. Пожалуйста. Так я их пригласил. Ну, это значит, мой ты дом, готов? я их пригласил. Ну так спроси, поинтересуйся, хотят ли кушать. Я вообще не Аня, знаю. Это не уважение, послушай, у нас гости в доме. Слушай, я даже не знаю, не кто эти люди. Не кидайся кричи. Дай им покушать. Ты что, со мной спорить будешь? Аня? Да, я буду с тобой а спорить. А что ты будешь спорить со мной? Потому что есть условия договора, ну, в которых есть условия написано. Договора, ну. В которых написано. Ну, состав семьи. Папа mm -hmm. Александр, двое детей mm -hmm. и бабушка. Ни mm -hmm. про каких гостей, ни про кого там не сказано. Я не требую ничего сверхъестественного, Аня. Игорь. Э, ть, Игорь. Mm, Саша. Э, Саша, это твое личное дело, ты не понимаешь? Я просто наблюдаю. Интересно, наблюдатель приехал, да? Да. Собирайся, езжай тогда отсюда. Верните мне Катю. Пусть заботится Катя. Ты хочешь, чтобы я уехала? Ты хочешь, чтобы я переменил полностью уклад ну, жизни своей? Из-за тебя? Из-за королевы Ани? Я не издеваюсь. Я действительно не умею готовить. Я устала это повторять. Ну, поджарь мне картошку тогда. Нет, никакой ненависти к нему я вообще не испытываю. Я к нему испытываю скорее жалость. Я не злюсь на него, мне его жаль как ты можешь так обращаться? Ты в Ты издеваешься над ней. А дети в этом доме чудные. Дети в любом случае замечательные. Знаете, их портят всегда родители. Амина умница. Она такая девочка хорошая в нас. Всегда я вижу, что у детей есть некоторые проблемы. Ну, Томочка старшая, она чудная Она мне очень напоминает мою Вику. Такая же стрекоза, веселуха. И Аминочка тоже. Ну, ну, как бы в силу того, что там у нее какие-то были физиологические там травмы, да, что-то было у нее там тяжелое, ей как бы немножко сложнее. И очень мне понравилось в этой семье то, что они друг к другу очень ласково относятся. То есть Аминочка, Томочка, то есть мои дети дерутся, да. Но Тома очень ведет себя как, как, как старшая сестра. Я за тобой буду бегаться и поймаю тебя. А я тебя так подживу ее так. В этом доме фотографии только ее первого мужа. То есть я, я понимаю, почему ее нынешний муж такой агрессивный что это женщина, которая не верит ни во что, ну, не верит в какое-то счастье, какое-то удовольствие от жизни. И она, конечно, очень переживает по поводу смерти своего мужа, хотя это было так давно. Я с ними разговариваю. Вы понимаете, я прихожу к портрету и разговариваю. Я рассказываю, что у меня дома, как у меня дела. Такие теплые и глубокие почувствия до колышнего зятя не часто зустрінешь. Хороший был муж у Кати, очень хороший был. Я очень его люблю, любила и, наверное, буду любить его до конца своих дней. Я не знаю, как им помочь. Слишком много боли у них. И самое ужасное, что они не готовы эту боль отпустить и не готовы с ней что-то делать. Катя провела Вику у Центр детячей творчести. А творчесть спонукая до роздумил. Почему не стать вегетарианцами? Почему не есть так только то, что можно вырастить, вот такой вот, ягоды, например, грибы? Ну вот что я хочу сказать. Звери – это те существа, которые способны изменять жизнь человека, его учить добру или такому, что они умеют. Утка. Она учит быть терпеливым. Вот если посмотреть на утку, она же терпеливо сидит и высиживает яйца. И я учусь тому, что можно сначала немножко спачка, а потом ну, уже надо мыться. Вот иногда бывает, мы встречаемся с такими людьми, от которых хочется вот отговариваться все время и бежать куда-то. Хоть на край света, вот у каждого есть свой человек который может быть ему таким надоедливым, как муха. Но вот Катя вот не из тех людей, которые вот так вот похожи на этих мух. Я вот Вики, вот как бы отдают все то, что я вот своим детям, потому что я ее вообще очень сильно полюбила. Она добрая, хорошая девочка. Я провела в вашем доме три дня познакомилась Ой, с таганскими обычаями. После этих трех дней да. э, я имею право поменять некоторые нюансы у вас в доме. Я вот не очень понимаю, кто вот два молодых человека. Я, конечно, знаю, что это Ваня и Коля, но э, они как бы в семье не указаны. Цель визита это внуки и моего мужа. Если я буду вводить ну как бы новые правила, для, они будут это соблюдать. Хотелось, чтобы они... не Окей. Мне кажется, что Тома уже достаточно взрослая девочка, и ей не помешает немножко самостоятельности. Мне хотелось бы, чтобы мы помогли э, организовать Томе комнату. Тома будет тоже бежать все равно к бабушке. Но мы хотя бы попробуем, давайте. Нет, она не будет категорически Ты будешь так? Ну, пожалуйста. Я я... Буду, буду да. То есть ты согласна, Да. да? Вы не любите, когда грязная посуда. Я не люблю, когда кричат. То есть я очень тяжело переношу крики. Когда кого-то что-то надо, чтобы обращались с просьбой, да, пожалуйста, спасибо, и не забывали это говорить. Если вам кажется, что вас не слышат, не кричать, а подойти и взять человека за руку, посмотреть в глаза и сказать, что вы от него хотите. Да, это правильно. Муж в семье глава, муж в семье хозяин. По факту управляете всем вы, да? Я думаю, что Саше очень тяжело стать мужчиной в этом доме, пока э, здесь есть другие мужчины. И вот эти фотографии в зале и по всему дому, они символизируют. Они будут ставить эти фотографии, пока я не умру. Аня не имела права за фотографии вообще говорить, потому что это личное наше, сугубо лично наше, это семейное. Это нельзя было ей сюда вникать. Давайте тогда поставим саши на фотографии. Позвольте, щоб Саша був в этом доме хазяєм. Вам Саша гориф. тут хазяйном никогда не будет. Така категоричність у ставленні до нового зятя йде у розріз з циганськими традиціями. Але Сашка це чомусь не дивує. Ну і на этом, пожалуй, все. цей портрет можна забрати. в житті. Життя, це вся моя життя. Это мое солнце, это все мое. Нельзя, это не, этого нельзя. Даже не тушу, на расстрел меня поведут, сынок. Ровно, смотри, ровно. Новые правила начали втілюватися в жизнь. Детям сподобалось? Я думаю, что вот это мы поставим Томе в комнату. Нравится, очень нравится, она очень хорошая. Анюта, Анюта меня спасла, Анюта, мне открыла дверь в мою личную комнату. Новые правила диют и Одесі. Катя стала до плиты, сама так схватила. Игорь, а вы кушать будете? Нет. А для Вик, какое я тебе мясо? В Грудку? А... Ножку, ножку, ножку. А, ножку. Я не понял, подождите, а почему его кормить надо? Ага. А, ребенок попросил? Леш, давай ты все-таки покушаешь сам. Но я предлагаю его не уговаривать, это, это неправильный путь. А если берет вилочку-ножичек и кушает. Дети сгагагагагагага и навіть вырешили влаштувати ей концерт. Падать больно будет? Но настроение неожиданно изменилось. Как это ударил? она тебе не дала свой меч, а ты ее за это ударишь? Да. Свою игрушку можно и не давать. Это обидно, когда ты хочешь. Обижаться можешь, не запрещаю, а бить нельзя. Не кактус, абсолютно не кактус. Он пытается быть кактусом. Он сильный мужчина, конечно, сильный. Но слабый мужчина, тут это все не, не было по слабака этого всего. Но то, что он пытается еще больше показать, что он никаких слабинок нет, ему все-все равно, это, это неправда. Да, мы к ним относимся по возможности, как к взрослым людям. Чем реально этот ребенок за больше ответил сейчас, тем за больше он рискнет ответить потом. Тетя Том, а? вы с нами в театр не пойдете? Что ты к этому зайду? Вы с нами в театр, театр Я Я в театр, не пойдете? Я, Я в, в театр? Я ты Я по театрам уже вышла з того возраста. Ідея сходити у театр належала Ані. Сашко, як не дивно, не заперечував. Папа, Добавляй да давай, папа, что делать? Что же это расходы? У нас потом ни на что не хватит. В театре не очень. Ну что, понравился тебе спектакль? Чуть-чуть. Сильно чуть-чуть або вообще не сильно чуть-чуть? Виконавши свій батьківський обов'язок, Сашко кудись щез. Але це нікого не засмутило. Нам два тирамісу з сюрпризом і чай. Так? Тома. А це чий? Аміна. Вкуснятина. Я буду скучать по Ане, потому что я уже к ней привыкла. Получается, вот такие четыре дня, кажется, что это мало. Для меня это очень. Мне надо, чтобы семья была счастливая, все было хорошо, и чтобы никто не грустил семью. семье. Гроши е, правила дозволяют, можно и прихорошитись. Я хочу длину убрать конкретно mm -hmm. и каскад. То есть нижняя да. длина такая, да? Да. Состригаем. Все, состригаем. Приклейте их обратно. Класс. Я шокірую своїх точно. Схоже, Катя погрячкувала. На мене підстріла, блін, тупа, і що, я й не на У цьому домі бувають і запрошені гості. Прийшли попрощатися за нею, і вона поставилася до них зовсім інакше. Як Маленька частина цієї великої родини сіла до столу. Ані місця не вистачило. Коли Аня вийшла з кімнати, Тамара провела інструктаж. дуже скоро з'ясується, навіщо? Ти дике по ж вона якось переліджала. Лела зачем ні приятнася Зачем? за давай возле мене буде. присажуватися Ваше впечатлення, як на нас велика сім'я. Вот я за что хочу сказать, что мы очень и довольны этой, э, ну, этой работой. Мы уже будем так говорить, mm -hmm. О, yeah. что все у нас произошло на высшем уровне, как бы у нас не были какие-то зигзаги и удачи. Мы расстаемся с друзьями. Я так надеюсь, будем уважать друг друга. О, будем встречаться уже. О, может, мы когда-нибудь загорянем и в Одессе? А. День финальной изустречей так и настал. Кто дехто в цем, майже не верил. Ну что, красавица? Здравствуйте. Саша. Привет. Здравствуй. Чему? С трудом. Здравствуй. Привет. А ну как? дома. Тяжело было у меня? Мне было тяжело, но почему-то мне кажется, что и вам там дома тяжело. А с детками как? Дети вообще чудные. Это мы там команда. Mm -hmm. У Томы повышенная тревожность. С ней надо разговаривать очень медленно и очень короткими, <музыка> внятные <музыка> фразы. Так у вас вообще все супер. Было. А что не понравилось? <music> мне коротко очень пострелили. Ну mm, ничего, отрастет. Ну, сложно вам было с мамой, я так поняла. Мама... да, но я пыталась как со своей точки зрения, что если бы я была дочкой, и мы это тоже обсуждали, что все равно Тамара воспринимала меня как невестку, да. Самый большой конфликт был по поводу того, что вот я живу другим образом в жизни, да, и вот при этом вполне довольна и счастлива. Я не, не умею готовить, у меня все хорошо. Вот я это... Сам согласна. Вот это... Вот она для нее не это непонятно. Не смогла мне Нет. это простить да. никак. Бабушка у нас трудолюбивая. Это, извините, очередное вранье. Бабушка не трудолюбивая. Она не делает это потому, что ей это нравится. Она делает потому, что это нужно. От этого испытывает массу негативных эмоций. Трудолюбивые это те, которые любят труд. Те, которые любят трудиться. У вас, извините, я никого не встретила таких. Ну, злые вы. Продала м'ясо, так? Да? Ну так. Да. Ну, знаєш, з розпродажі з большим дискаунтом, з таким очень большим весіннім дискаунтом. Коротше, розвели мене, як кролика, Скажем чесно. Та раптом миролюбна Ой, розмова короче. повернула у несподіване русло. Здравствуйте. Мене звуть Анатолій Єрема. Я шеф-редактор проекту Міняю жінку. І у нас з'явилася інформація, якої ми не мали на початку цього проєкту. І я думаю, що знання цих обставин суттєво впливає на розуміння всього, що відбувалося під час зйомок. Катя чи Саша, ви нам щось хочете сказати з цього приводу? Ні, ну зараз вийдемо, я вам все розкажу, це без проблем. Ні, Катя, ми називаємо це обманом українською мовою. Саша, це не мій муж, це мій родний брат. А мама, це не моя мама, це э, моя свій кров. Это моего покойного мужа, Андрея мама. Це є суттєвим порушенням правил, е умов проекту. Да, Наші редактори суттє... такої інформації не мали. Можна вас запитати, як ви оцінюєте таку ситуацію? Ну, дуже сильне розчарування, дуже сильне. Мені дуже обидно. Я потратила свою душу на вас, і ви мені дуже жорстоко за це отплатили. Я не жалею ни одной секунды, что я потратила нитей. Но я очень сильно жалею о том, что я потратила свое время на вас и э, на Тамару. Вы же жестоко надо мной посмеялись. И Тамара. Мне было очень больно. Ибо трачила я по-настоящему. По-настоящему мыла посуду. Но я живу там действительно. Я не домом меняюсь. Вы не понимаете, что дом делает живую семья. У вас нет семьи. Вы как бы с наперстки со мной сыграли. Тамара, но ну это не ваша мама. Тогда я вообще не имею права и говорить, уберите фотографию, это ее сын. У меня бы язык не повернулся это ей сказать. Человеку пришлось вынести это благодаря вам. Ну, я насчет фотографии даже не думала, что вы будете что-то там с фотографиями. Ну, а как вы себе представляете, я живу в доме с привидениями. Муж, который умер там три года назад, І його везде фотографії. Зрозуміло. Нам дуже приємно Ми від імені каналу приносимо вам вибачення. за цю ситуацію ми будемо проводити наше внутрішнє розслідування і обов'язково повідомимо вас про результати. Ну окей. Кожен отримав, що хотів. Дякую. Зйомки завершені. До всього, що сталося на проєкті, у бортничах ставляться по філософськи. Я хотіла розказати чесне слово. Хотіла розказати. А потім так оце вийшло, що ви те саме. Думаю, так ну, де так, що не не цей. А думала розказати. В своїй поведінці намагаються знайти виправдання. На допомогу приходить міфологія. Це я пам'ятаю мені, ще й бабуся розказувала цю легенду, що, що кабута циганям більше обман там прощається. Коли Ісуса Христа розпинали, було п'ять гвозді. Циган був кузнецем, І циган сховав одного гвоздя. І Ісусу Христу не забили. Ну вона розказувала, що в голову не забили. Цей гвоздок п'ятий. І остався Ісус Христос живий. Як він не ну живий не вмер зразу. За що цього мол, циганням прощаються всі пригрішення там якісь там. До побачення. Незважаючи на всі перепетії, Аня не шкодує, що взяла участь у проєкті. О, здравствуйте. Такий безцінний новий досвід інакше не здобути. Потому что я такая доверчивая, и это мне показалось некоторым э, уроком для меня. Моя доверчивость иногда играет со мной злую шутку. Мне даже мысль не пришла о том, что мне это не нравится, я могу встать и уйти. То есть это такая некоторая проблема послушных детей, знаете. Вот все-таки я еще как-то послушная. Я э, получила очень большую дозу уверенности в себе. О том, что мои все-таки эмоции важны, и я важна я пытаюсь брать с Игоря пример, он говорит, нет, все, меня не интересуют никакие последствия. После этого я поняла, что каждый имеет ту жизнь, которую он хочет иметь. Это точно, это сто процентов. Детям тоже есть что пригадать. У нас с Илюшей больше вот в садике его спрашивают. Кого ты больше всех любишь? Как ты думаешь, кого он ответил? Катя. <смех> <смех> У него крыша съехала.